Вы помните ту самую легендарную поговорку «Готовь сани летом, а телегу зимой»? Именно она говорит о том, что к какому-то великому событию важному нужно готовиться тщательно и заранее. Если вы собираетесь строить дом или дачу летом, то пора уже подумать о материалах, которые можно и нужно закупить заранее. Ведь тем более очень много материалов можно закупить у поставщика и хранить пока спокойно на его складе. Так что любые строительные и отделочные материалы вы можете приобрести у нас в компании Прометей. Звоните нам.